рождественник, декабрист, шлюмберга. Как только не называют это милое, достаточно неприхотливое растение, которое может цвести с декабря по февраль. Очень красивые, яркие, разноцветные, и красные, и малиновые, и белые, трепетные цветочки. А в природе оно растет совершенно по-другому. Оно растет прямо на деревьях. С помощью сегментов, которые мы привыкли называть листьями, он собирает влагу из воздуха.